Добрый всем вечер, друзья мои. Даже не знаю, сколько времени. Сейчас у нас вечер. Я была на даче. Пришла после обеда. У нас сегодня температура была плюс 13 градусов. И я думаю, дай-ка я схожу на дачу, пока у меня муж на работе, маленько покопаюсь. Покопалась. Ой, друзья мои, что хочу сказать. Вот вошкаемся, возимся со своими цветочками на Урале. Обхаживаем, ухаживаем. А придет чуть-чуть морозец, заморозки, наши цветочки, не дождавшись даже солнышка, у нас же как погода, качели туда-сюда, туда-сюда. Вот. То плюс 13, то минус 6. Вот сегодня плюс 13, а ночью уже 0 и минус с чем-то будет. В общем, вот у меня там, видите, между вот яблоньки вон, показать вам вон там, видите, куст стоит. Ой, как бы покультурнее-то выразиться, чтобы не обидеть ни себя, ни людей. Брала я его, покупала на нашем местном рынке. Вот, мне сказали, ой, она все хорошо, белая она должна быть. Это хризантема. Ну ладно, на первый год она у меня не цвела, нынче она, посмотрите, какой куст, веник. Ну, веник, вот он. Чуть-чуть морозец вдарил, и этот веник превратился вообще непонятно во что. Превратился в метлу. И не видела я никакого цвета. То же самое и вот эти вот, какие они маленькие хризантемы. Тоже они у меня не зацвели, я их выкопала и домой отнесла. А покупаешь, тратишь деньги. Вот у меня есть хризантемы, которые растут. В общем, они разрастаются, и они пахнут полынью. Их никто не ест. Вот такие вот хризантемки. Их никто не ест. Они, в общем-то, такие не очень крупные, но довольно-таки. Вот она, интересно, она вот и желтая, и коричневая на одном кусте, на кустике получается. А разрастаются, растут. В общем, конкурент такой, он уже, агрессоры такие, понимаете? Вот, поэтому больше я не покупаю вот эти все новомодные цветы, потому что мне с ними уже, я устала с ними возиться. То же самое и розы. Ну, была у меня тут вот роза. Я ее стала пересаживать, она возьми и обломись. Ну, корень оставила. Не знаю, что там весной с ней будет. Вот, пересадила 2 розы, которые я покупала. Чуть-чуть они там мне зацвели, процвели, и все. Нету у меня, потому что, видите, у меня дача возле леса. Может быть, поэтому рано. Вон у соседей еще солнышко, а у меня уже темно. Вот, ну, темно, значит, сыро и холодно. Так что, ну, его, как говорится, флоксы. Если вот он захочет у вас расти, какой вид флокс, те и будут расти. В общем, что я натворила? Я огребла опять клубнику, повыдирала все эти бархатцы. Говорят, оставляйте бархатцы. Нет, ребят, их оставлять нельзя, потому что вокруг бархатцев этот белый корень, этот парей, он как вьюн, он как это самое, все запутывает. И потом сидит себе всю зиму и жрет этот, ну, эти цветы, как говорится, питается этими корнями. Поэтому нет, все повыдирала. Вот эту повыдирала, она у меня, лунария называется. Сюда побросала возле груши. Вот груша у меня уже 3-й год, и она, вон, видите, какая еще небольшая. Не знаю, что там с нее будет. Тоже ствол вроде неплохой, видите, то обрезаем, то подрезаем. Ой, это же маята какая-то, это вообще. Пошел в светофор и купил то, что тебе надо. Вот. Ну, растет и растет, ладно. Эту гортензию я тоже не стала обрезать. Абсолютно она мне, как говорится, ехала, болела. Яблоки и все остальное для нас это не вид жизнедеятельности. Ну, растут и растут. Вот яблоню
яблоня погибла, я ее обрезала, а она вон давай листья эти самые ветки пускать. Ну, пускай растет. Вот. Ну что, вот мороз прошел, ну и что это за вид? Все почернело, все. Господи, и что, ходить вот это все обрезать? Да нет, конечно. Ничего я обрезать не буду. Травище немерено. Клубнику я убрала с большой грядки, потому что ходить мне тяжело уже. Да и клубнику-то у нас немного кто ест. А землянику вон пересадила вот на эту грядку. Она вон прижилась у меня. Все. А здесь вот грядка, видите, какая огромная. Что я тут буду садить? Ну, что-нибудь посею весной. Может, морковку, может, еще что-нибудь. Может, эту петрушку посею. Укроп посею на эту вот грядку. Чеснок я посадила. Вот. Это вот листья у меня обработаны, поэтому они такие черные. Я их, видите, смородинка там прижилась. Яблонька тоже прижилась, но бог с ней, даст листочки. Все. Здесь у меня грядки для лук. Может быть, посажу лук. Вот у меня немножко отдельно буду на грядку. Может, вот на ту грядку посажу. Так что вот так вот, друзья мои. Хотела в теплице повозиться, но нет, я сейчас домой пойду уже. Пойду домой. Вон у меня тут сельдерей еще растет. Теплица приготовлена. Что тут ее? Мыть я ее не буду мыть. Вот. Мыть не буду. Она вон с этими. Я прикрепляю эти вот спанбон. Если что, так я потом свежих куплю да прикреплю. Сельдерей растет. Тут я не помню, что у меня насеяно. Может, укроп? Может. Ой. Так что, друзья мои, возишься с этими растениями. А они даже не расцветают. У меня тут парничок.